15 февраля 2001 года. Япония. Утренние выпуски новостей взорвались шокирующим сообщением. Шестерка русских бомбардировщиков дважды вторглась в воздушное пространство страны. По версии японцев, инцидент произошел всего в 1000 километров к северо-востоку от Токио. В ходе полета японские истребители-перехватчики неоднократно пытались принудить российские самолеты к посадке на своей территории. Нашей паре пришлось разойтись. Нестандартное поведение самолетов-разведчиков привело в замешательство. Японские перехватчики... Так, отошел. 65 минут. Минобороны России категорически опровергла сообщение японского оборонного ведомства. Было официально заявлено, что лишь 2 бомбардировщика Ту-22М3 в сопровождении пары истребителей Су-27 в ходе стратегических командно-штабных учений пролетали в непосредственной близости от Японии. Средства объективного контроля факта нарушения самолетами японской границы не зафиксировали. Такой вот самолет промежуточного класса между стратегическим и фронтовым бомбардировщиком, каким является самолет Ту-22, у них такого самолета нет. На протяжении четверти века российские самолеты Ту-22М3 не дают покоя иностранным ВВС. Любое их приближение к границам сопредельных государств вызывает неподдельную тревогу, а выдающиеся конструктивные решения и мощное вооружение – интерес военных и ученых. Именно эти машины являются самыми массовыми бомбардировщиками дальней авиации России, способными нести высокоточное оружие. Россия – родина бомбардировочной авиации. Именно у нас в начале 20 века поднялись в небо первые в мире тяжелые четырехмоторные самолеты «Русский Витязь» и «Илья Муромец». В наши дни их наследники – дальние ракетоносцы-бомбардировщики марки Ту. Названия этих машин уже давно стали мировыми брендами, поскольку за ними стоит имя великого авиаконструктора Андрея Туполева. Уникальный самолет Ту-22, получивший в НАТО прозвище «Бэкфайр», что означает «обратный огонь», одна из последних прижизненных разработок мастера. Первый же его полет весной 1976-го закончился международным скандалом с США на женевских переговорах по стратегическим вооружениям. Сегодня наш фильм о драматической истории создания и боевого применения самого быстрого в мире бомбардировщика. Заоблачный гром. 22 ноября 1944 года. Москва. Иосиф Сталин находился в прекрасном настроении. Месяц назад из войны вышла Финляндия, одна из главных союзниц Германии. Сторонника военного союза с Советской Россией Франклина Делано Рузвельта переизбрали на пост президента США в 4-й раз. Войска Красной Армии с успехом продвигались по территории стран Восточной Европы. Именно в этот момент верховный главнокомандующий получил еще одну хорошую новость. Секретно. 22 ноября 1944 года. Москва. Председателю Государственного комитета обороны СССР Иосифу Сталину. В районе Владивостока совершил вынужденную посадку американский тяжелый бомбардировщик Б-29. По докладу командира экипажа, первого лейтенанта Вильяма Микиша, самолет принадлежал 794-й эскадрильи ВВС США, базирующейся в Китае. При налете на японский авиазавод «Амура» один из 4 двигателей был выведен из строя истребителями противника. Приняли решение сесть в СССР. 11 членов экипажа интернированы. Народный комиссар ВМФ СССР, адмирал флота Николай Кузнецов. Турбовинтовой бомбардировщик Уильяма Микиша стал 3-м Б-29, оказавшимся на территории СССР. Отныне отпала необходимость просить у Америки эти самолеты по ленд-лизу для советской дальней авиации. 3 машин было достаточно, чтобы скопировать их и начать выпуск аналогов самим. В мае 45-го командующий дальней авиацией Голованов сумел убедить Сталина, что лучше всего с этой задачей справится КБ Туполева, имевшая опыт строительства тяжелых самолетов. Конструктора вызвали в Кремль. Сталин ему задал вопрос, готов ли Туполев сделать стратегический
самолет для несения атомной бомбы с параметрами, ну, не хуже Би-29. Он сказал, сделайте точно такую. И вы, товарищ Туполев, главный, с неограниченными полномочиями. Все вы можете делать. Вплоть до того, что даже давайте меняйте направление целых отраслей, заводите новые все. То есть он дал ему полный карт-бланш. Делай, что хочешь. Но чтобы этот самолет был. Отношения Андрея Туполева со Сталиным имели непростую предысторию. Еще накануне Второй мировой войны, когда Андрей Туполев сидел по ложному доносу в Шарашке, особой тюрьме НКВД, Берия поручил ему сделать тяжелый четырехмоторный пикирующий бомбардировщик. Этого хотел Сталин. Но авиаконструктор нашел в себе смелость отказаться. Он доказал, что такой самолет не выйдет из пике, поскольку перегрузка придавит его к земле. Так появился знаменитый двухмоторный Ту-2, который в начале войны подарил Андрею Николаевичу свободу. После победы, в надежде, что Сталин снимет с него обвинение на предложение вождя создать аналог американского четырехмоторного бомбардировщика Б-29, Туполев все-таки согласился. Однако реабилитировали его только после 20-го съезда партии, на котором был разоблачен сталинский культ личности. 6 июня 1945 года Сталин подписал постановление ГКО о копировании американского бомбардировщика Б-29 и налаживании его выпуска под индексом Ту-4. В июле 45-го все три бомбардировщика Б-29 перегнали с Дальнего Востока в Москву. Правительство наделило Андрея Туполева широчайшими полномочиями по организации производства новых машин Ту-4. Конструкторскую работу он поручил возглавить своему давнему коллеге Дмитрию Маркову. Позже на плечи Дмитрия Сергеевича легла разработка большинства самолетов ОКБ Туполева. Марков – это главный конструктор, это выдающийся конструктор, который очень много сделал для авиационной промышленности нашей Родины. Для создания самолета Ту-4 Туполеву и Маркову потребовалось кардинально перестроить работу КБ и смежных предприятий. Новая машина должна была полностью соответствовать американскому Б-29 за исключением двигателей, аккумуляторов, пушек и аппаратуры опознавания свой-чужой. Многое оборудование для Ту-4 пришлось изготавливать с нуля. Несмотря на это, 3 августа 1947-го три новых бомбардировщика во время воздушного парада над Тушинским аэродромом американская разведка приняла за свои самолеты. Так велико было их сходство с оригиналом. Порой дело доходило до курьезов. На самолете, значит, том, который остался, кто-то из экипажа, он забыл лейку, фотоаппарат. И вот она так как висела, так и висела. И когда опытный самолет поднялся в воздух, на этом значит, самолете нашем уже на кабине, на том самом месте тоже висела, вот что значит, была команда великого Сталина, что все должно быть один к одному. Леечка висела. В том же году Сталин впервые в истории советской авиации лично подписал акт госиспытаний стратегического бомбардировщика Ту-4. И машина пошла в серию. Ее существенным отличием от американского Б-29 являлся взлетный вес. Он был меньше на 15 тонн. Самолет имел уникальную гермокабину, новейшую радиолокационную систему и мощное вооружение, состоявшее из 10-20-миллиметровых пушек и 9 тонн бомб. И хотя изначально он создавался как первый носитель ядерного оружия, реально Ту-4 смог участвовать в его испытаниях лишь спустя 4 года, в октябре 1951-го. Атомная программа Советского Союза тогда делала только первые шаги. Соединенные Штаты испытали атомное оружие в самых что ни на есть реальных условиях. И где-то уже с 1946-1947 года разрабатывались планы, основанные главным образом на применении авиации, а у Соединенных Штатов было несомненное превосходство в авиации и атомное оружие.
Советские военно-воздушные силы готовились отразить атомный удар. Но дальность полета Ту-4 едва достигала 5000 километров, в то время как минимальное расстояние между СССР и США было на 500 километров больше. Исключением являлась граница между Чукоткой и Аляской. Нам было очень важно показать американцам, что у нас есть такой самолет, который до них дойдет, который сможет сбросить ядерную бомбу на территорию Америки. Тогда Сталин отдал приказ дальней авиации немедленно освоить для ответных ударов по Америке ледовые аэродромы в Арктике. Но запаса топлива бомбардировщикам Ту-4 для возвращения домой все равно не хватало. Чтобы гарантированно наносить ядерные удары по территории США, военные даже заказали в КБ Туполева гигантскую 90-тонную летающую лодку на базе опытного самолета 85 с дальностью полета 10 тысяч километров. 4 турбовинтовых двигателя должны были позволить ей долететь до Америки и сбросить тонны бомб. Для дозаправки гидросамолета предусматривалось использовать подводные лодки-танкеры, предварительно развернутые в Тихом и Атлантическом океанах. Они же могли спасать выполнивших бомбометание и приводнившихся на парашютах членов экипажей бомбардировщиков Ту-4. Мало кто знает, что конструкторский коллектив Андрея Туполева много сделал для развития военно-морского флота. Еще в 30-е годы он создал 3 типа торпедных катеров. На вооружение приняли почти 400 кораблей. Они участвовали в конфликте у озера Хасан и в Великой Отечественной войне. Благодаря авиационным двигателям торпедные катера развивали огромную скорость – до 110 км в час. Интересно, что из-за вибрации корпуса моряки за один выход в море теряли в весе до 2 килограммов. В арсенале туполевцев были и летающие лодки, разведчики и торпедоносцы. После войны этот опыт использовала ЦАГИ при проектировании самолетов-амфибий Б-10 и Б-12. 25 июня 1950 года началась Корейская война. В первый раз советские и американские летчики сошлись в воздушных боях. Схватки реактивных истребителей МиГ-15 против стратегических турбовинтовых бомбардировщиков Б-29 показали, что последние по скорости и вооружению явно уступали первым. Самым трагическим по своим последствиям стал бой 11 апреля 1951 года, в котором сотню тяжелых американских машин остановили 50 легких советских. Ну, прицелы были хорошие, поэтому сразу снаряды ложили бомбардировщиков. Сразу у 3 бомбардировщиков отлетели плоскости, и они стали падать, 3 или 4 загорелось. Стали выпрыгивать из них экипажи. И я, когда вел бой, посмотрел внизу огромное количество парашютов. В одном бою авиация США потеряла 25 стратегических самолетов Б-29. Американское командование объявило 11 апреля черным четвергом. Эти события послужили поводом к тому, что в СССР сделали вывод о необходимости замены аналогичных Б-29 советских бомбардировщиков Ту-4 более скоростными машинами. В КБ Туполева прекратили работы по летающей лодке и начали проектировать новый реактивный бомбардировщик Ту-16. Главным конструктором его был назначен Дмитрий Марков. Эта машина взлетела уже 27 апреля 1952-го, а через 5 месяцев ее запустили в серийное производство на Казанском авиазаводе. Ту-16 стал первым реактивным бомбардировщиком-ракетоносцем дальней авиации. На его базе Марков создал и первый в мире реактивный пассажирский самолет Ту-104. И когда партия, государство поставили перед конструкторами задачу создать пассажирский реактивный самолет, они уже имели опыт создания больших реактивных кораблей. Ту-16 мог нести 9 тонн бомб или 2 противокорабельных управляемых ракеты. Но дозвуковая скорость самолета в 900 км в час не устраивала командование ВВС. Некоторые узлы там были практически недорабатываны. Это был новый самолет, в частности, узел двигателя. И когда возникал вопрос, несколько раз возникал вопрос о переходе на более экономичные двигатели, и как раз утыкались в это самое узкое место. Но оно было сделано на ту машину, которую считали, что кончается эра дозвуковой авиации, и пойдут сверхзвуковые самолеты.
Конец 50-х годов ознаменовался волной национально-освободительных движений по всему миру. Поддержку оружием им оказал Советский Союз. Это вызвало недовольство руководства США. К берегам мятежных государств для устрашения были высланы ударные авианосные соединения американского флота. На тот момент Соединенные Штаты располагали 24 авианосцами, включая атомный «Энтерпрайз». Они действовали на максимальном удалении от советской территории. В случае начала боевых действий достать их на дальности 3000 километров было нечем. Поэтому Министерство обороны заказало КБ Туполева сверхзвуковой самолет, способный быстро настигать и уничтожать авианосцы. Работы вновь возглавил Дмитрий Марков. В феврале 1958-го опытный образец нового бомбардировщика Ту-22 был создан. Несмотря на то, что были очень жесткие постановления Центрального комитета партии и Совета министров о приемке на вооружение только до испытанной и полностью исследованной техники, эта машина пошла в строй недоиспытанной, недоработанной, и мы на ней летали уже в строю, а испытания все еще продолжались. Ту-22 получил на вооружение новую крылатую ракету Х-22. Но чтобы уничтожить авианосец с кораблями охранения, требовался целый полк таких самолетов. К тому же в угоду сверхзвуковой скорости Дмитрию Маркову пришлось пожертвовать дальностью полета. По сравнению с Ту-16 она уменьшилась почти на 1000 километров. Были и другие проблемы. Из-за высокой посадочной скорости, более 300 км в час, новой машине подходили только бетонированные аэродромы первого класса с длиной полосы не менее 2700 метров. Катапультные кресла экипажа выстреливались вниз. Если это происходило ниже 250 метров, парашюты не успевали раскрыться, и летчики просто погибали. Сложным оказались обзоры с кабины и пилотирование, нередко приводившие к тяжелейшим катастрофам. Одна из них произошла в 60-х годах ночью над городом Нежин под Киевом. В воздухе оказалось 2 самолета, которые шли парой. На развороте ведомый потерял ведущего. Этот ведомый решил не уходить в сторону, а, значит, вот где-то разыскать его. И он столкнулся с ведущим. Экипаж ведомого катапультировался. Ведущий тоже получил повреждения. Когда стало ясно, что 50-тонный самолет спасти не удастся, командир полка приказал ведущему, командиру эскадрильи Лескову, катапультироваться. Летчик вывел машину на центр аэродрома, направил ее в сторону степи и вместе с экипажем покинул борт. А в воздухе самолет продолжал летать и делал широкие размашистые круги, захватывая сам город. То, что над аэродромом проходил, это бог с ним. Но он проходил над городом. И эти круги приобрели постоянный такой радиус, и он несколько раз уже проходит над городом, снижаясь все ниже и ниже. И сбить его нечем, никого рядом нет, ни зенитных средств, ни самолетов-истребителей. В ту ночь эвакуировать спящее население Нежина командование не решилось. За те полчаса, пока Ту-22 без экипажа нарезал круги над городом, посидели не только должностные лица в гарнизоне, но и в Москве. Лишь по счастливой случайности самолет, выработав топливо, упал на окраинах у колхозной фермы. В 1962 году военно-промышленная комиссия приняла решение о модернизации бомбардировщика Ту-22. Это событие совпало с приходом в КБ выпускника Московского авиационного института Александра Пухова. Работать ему пришлось под началом опытных конструкторов Дмитрия Маркова, Сергея Егера в группе сына Туполева. Однажды Алексей Андреевич принес от отца важное задание. Рано утром приходит Алексей Андреевич
И так как-то мило, смущенно даже, я бы сказал, улыбаясь, он говорит: Саш, погляди, вот Андрей Николаевич так видит компоновку 45-й. 45-й это как раз мы называли вот так, индекс был такой в КБ принятый вот этой новой разработки Ту-22М. И на маленьком, оборванном, размером 3 спичечных коробка пергамине, причем он оборван так неровно, и какой-то он замасленный весь, значит, жирным карандашом, как это любил Андрей Николаевич, нарисован самолет. Вот. И самолет, вот, ну вот, он взял и говорит, ну, говорит, прорисуйте это дело. К вечеру общий вид новой машины Ту-22М был прорисован. Тогда начинающий авиаконструктор и не мог предположить, что с этого чертежа начнется его творческая биография. При создании самолета главный конструктор Дмитрий Марков стремился максимально учесть требования военных. Совершенно секретно. 15 декабря 1965 года. Москва. Генеральному секретарю ЦК КПСС Леониду Брежневу. В норвежском и японском морях силами противолодочной и разведывательной авиации военно-морского флота обнаружены атомные подводные лодки ВМС США типа «Джордж Вашингтон». Они вооружены 16 баллистическими ракетами «Поларис» с дальностью стрельбы в 2000 километров. Ракеты способны атаковать большинство европейских и дальневосточных городов СССР. Министр обороны СССР, маршал Советского Союза Родион Малиновский. Командование военно-воздушных сил срочно уточнило задание КБ Туполева по самолету Ту-22М. К требованию поражать авианосцы прибавилась задача по уничтожению первых ракетных субмарин НАТО. Рассматривалось, нельзя ли модифицировать, модернизировать Ту-22, чтобы он сумел доставать эти подводные лодки с поларисами. Андрей Николаевич Туполев поручил, во-первых, довооружить бомбардировщик Ту-22 ракеты крылатые, и, во-вторых, посмотреть, нельзя ли увеличить дальность полета. В результате системного проектирования появилась совершенно новая машина – ударный авиационный комплекс Ту-22М. 2 двигателя на бомбардировщике с киля поместили в фюзеляж. Если раньше экипаж из 3 человек размещался друг за другом, то на новом самолете переднюю часть кабины сделали для 2 летчиков, а заднюю – для штурмана, навигатора и оператора. Поставили новые катапультируемые кресла, выстреливающиеся вверх. Впервые на дальнем бомбардировщике установили крылья изменяемой стреловидности, позволившие достигать сверхзвука на крейсерском режиме полета и снизить посадочную скорость. На тот период американцы уже имели самолет с изменяемыми крыльями F-111, который в 2 раза проигрывал Ту-22М в бомбовой нагрузке. Зато появление стратегической машины Б-1 модернизированный бомбардировщик КБ Туполева опередил на 5 лет. О существовании нового самолета в Советском Союзе с крыльями изменяемой геометрии американцы узнали осенью 1969-го. Но удача улыбнулась ЦРУ только через год. Первые снимки Ту-22М американцам удалось получить с разведывательного спутника. Именно тогда в НАТО машину идентифицировали как дальний бомбардировщик и назвали его «Бэкфайр» или «Обратный огонь». Потому что для самообороны он был вооружен 2 скорострельными кормовыми пушками ГШ-23. Кроме того, при взлете на форсаже 2 мощнейших двигателя оставляли позади него 12-метровую струю газов. Она раскалялась до 930 градусов и напоминала хвост скоростной кометы. Не случайно «Бэкфайр» попал в Книгу рекордов Гиннесса как самый быстрый бомбардировщик в мире. Дворец Финляндия в Хельсинки. Высшие руководители 35 государств собрались для обсуждения коренных проблем мира, безопасности и сотрудничества. В выступлениях глав делегаций было выражено общее стремление сохранить и упрочить мир, обеспечить народам Европы прочную безопасность, расширить общеевропейское сотрудничество. К началу 70-х
СССР и США достигли ядерного паритета. В то же время в Америке началось создание системы противоракетной обороны Safeguard, а на Казанском авиазаводе была выпущена первая опытная партия из 9 самолетов Ту-22М0. Однако характеристики машины не удовлетворили командование военно-воздушных сил. ОКБ создало новый вариант бомбардировщика Ту-22М1. Вновь были изготовлены 9 опытных самолетов, но двигатели с тягой 20 тонн все равно не позволяли достичь 2 скоростей звука и максимальной дальности 5600 километров. В ЦК КПСС был вызван командующий дальней авиацией. Я был председателем Государственной комиссии по созданию этой машины. Промышленным отделом ЦК руководил тогда такой грубый и напорный человек, Сербин. Он вдруг насел на меня, и главным, так сказать, козырем и постулатом в его беседе было то, что вот рабочий класс, не жалея сил и времени, работает на вас, создает для вас самолеты, а вы не берете их, вы вот рабочий класс ставите вот такое вот положение. Короче говоря, дело кончилось тем, что он меня серьезно предупредил насчет того, что насчет последствий, если я только не буду принимать эти машины на вооружение. Тем не менее, в строевые части ВВС Ту-22М1 так и не поступили. Идя навстречу пожеланиям командования дальней авиации, Туполев создал улучшенную модификацию самолета М2 с дальностью полета 5000 километров. Машину впервые поднял в небо летчик-испытатель Борис Веремей. Для стопроцентного уничтожения авианосцев и возврата на базу бомбардировщик получил от предшественника Ту-22 систему дозаправки топливом в полете. В июне 1974-го новый Ту-22М2 передали на войсковые испытания в Полтавский тяжело-бомбардировочный полк. Вскоре самолет решили продемонстрировать высшему руководству страны во главе с Леонидом Брежневым. Всего один бомбардировщик, пилотируемый майором Подчиненовым, сбросил на условный танковый полк на марше целый вагон авиабомб, 21 тонну. Танковые мишени были превращены в крошево. От взрыва фугасных пятисоток в павильоне для высоких гостей были выбиты все стекла. Эффектные действия и мощь самолета произвели на главу страны неизгладимое впечатление. В знак признательности Подчиненов удостоился рукопожатия Брежнева и ордена Красной Звезды. В августе 1976-го, после множества доводок и испытаний, авиационный ударный комплекс Ту-22М2 приняли на вооружение дальней авиации и ВВС военно-морского флота. Новый бомбардировщик вызвал восторг у экипажей. Мне посчастливилось командовать первым полком, который перевооружался на эти машины. Машина имела очень широкие боевые возможности. Стремительный бомбардировщик устойчиво держался в воздухе, быстро набирал высоту и легко управлялся. Высоко были оценены обзоры с кабины, 20 бортовых цифровых вычислительных систем, современный прицельно-навигационный комплекс и мощнейшее вооружение. По сравнению с первым Ту-22, бомбовая нагрузка нового самолета увеличилась почти в 2 раза, с 12 до 21 тонны. Полностью набивались бомболюки, 33 бомбы, и наши вооружейники, лейтенанты, просто ужами проскальзывали мимо этих кассет с подвешенными бомбами, чтобы вернуть, снарядить соответствующие взрыватели. В 1976 году в Женеве состоялся очередной тур советско-американских переговоров по ограничению стратегических вооружений ОСВ-2. Одновременно, в ночь на 14 мая, по приказу министра авиационной промышленности Петра Дементьева, состоялся первый полет на серийном Ту-22М2 для определения максимальной дальности полета. Пилотировал самолет летчик-испытатель Василий Борисов. Совершенно секретно, срочно. 14 мая 1976 года. Вашингтон.
президенту США Джеральду Форду. Разведывательные спутники зафиксировали полет из Москвы на Дальний Восток и обратно русского бомбардировщика Ту-22М «Бэкфайр». Самолет выполнил всего одну дозаправку топливом. Дальность его перелета, по нашим данным, составила около 7000 километров. Таким образом, «Бэкфайр» способен достигать территории США, и его следует отнести к классу стратегической авиации. Директор ЦРУ Джордж Буш. Уже на следующий день на переговорах в Женеве делегация США предъявила советской стороне карту полета Ту-22М2 и ноту с требованием включить бомбардировщик в список вооружений по договору ОСВ-2. Особенно испугала американцев штанга системы дозаправки топливом, установленная в носу самолета. Как ни старался министр иностранных дел СССР Андрей Громыко доказать бессмысленность претензий заокеанских дипломатов и военных, все оказалось тщетным. Нам пришлось демонтировать эти штанги. Хотя эта машина, в общем-то, была европейского радиуса действия даже с этой штангой. Без штанги мы действительно перестали раздражать американцев. Чтобы достичь характеристик, требуемых военными, Дмитрий Марков установил на самолете вместо 22-тонных двигателей 25-тонники, а стреловидность крыльев довел до 65 градусов. В июне 1977-го первые же полеты машины, названной Ту-22М3, показали, что отныне она стала способна развивать заветную скорость в 2000 км в час. Кроме того, на бомбардировщике изменили геометрию воздухозаборников и носовой части. Существенно была повышена и боевая нагрузка. Основное вооружение самолета Ту-22М3 – крылатая ракета Х-22. Он способен нести сразу 3 таких крылатых ракеты. Каждая из них весит 4,5 тонны и развивает сверхзвуковую скорость более 1000 метров в секунду. Одной такой ракеты достаточно, например, чтобы потопить фрегат противника. Кроме того, в бомболюке могут размещаться и 6 сверхзвуковых ракет Х-15 с дальностью полета до 300 километров. Еще 4 ракеты можно подвесить под крылья. В бомбардировочном варианте, в зависимости от задач, на самолет подвешивается до 24 тонн бомб различного назначения. 4 самолетов Ту-22 одним ударом накрывает площадь в 140 футбольных полей. Конец 70-х, начало 80-х годов стали подлинным триумфом советской дальней авиации. Помимо решения задач стратегического сдерживания, она оказалась необходима для ведения боевых действий в Афганистане. В апреле 1984-го бомбардировщики Ту-22М освоили среднеазиатские аэродромы. По вызовам командования 40-й армии дальники бомбили укрепленные базы маджахедов в горах и минировали караванные пути из Пакистана. Малоизвестно, что для подрыва финансирования Ахмад-Шах Масуда советские бомбардировщики уничтожали в Панджшерском ущелье шахты по добыче лазуритов и изумрудов. Чаще других Ту-22 использовали 1,5- и 3-тонные фугасные авиабомбы. Замыкающий всегда видел, как открываются люки, как эти бомбы выходят, большие, с соседних самолетов. Поэтому чувствуется, что мощь пошла к земле. И кому-то будет плохо, нашим врагам. Результаты разрыва этих бомб, они сверху, с высоты вот 10 тысяч, смотрятся как миниатюрные ядерные взрывы. Чтобы предупреждать банды о воздушных рейдах советских бомбардировщиков, маджахеды шли на хитрости. Даже вот когда через горы идем ночью, да, костры загорались, вот они там сигнализировали, что как у индейцев в свое время сигнализировали, что идут. Потом смотришь, дальше костер загорелся. Получив в руки западные переносные зенитные ракетные комплексы, душманы попытались сбивать бомбардировщики. Потом мы решили исключить возможность, когда пересекаем вот эти горы, исключить возможность стрельбы, мы начали переходить туда и назад на сверхзвуки. Сбить дальние бомбардировщики, летавшие за облаками на высотах 10-12 километров,
За всю войну маджахедам так и не удалось. Не смогли этого сделать в приграничных районах и пакистанские истребители. Сразу же после окончания войны в Афганистане в марте 1989 года бомбардировщик-ракетоносец Ту-22М3 был принят на вооружение дальней авиации и ВВС военно-морского флота. Всего было выпущено около 500 таких машин. В 1992 году главный конструктор Ту-22 Дмитрий Марков умер. Но его самолеты продолжили свою боевую жизнь. Начиная с 1994 года дальние бомбардировщики Ту-22М3 принимали участие в военных действиях на Северном Кавказе и операциях по уничтожению наркокурьеров в Таджикистане. Особенно Ту-22М3 незаменим для действий по надводным кораблям вероятного противника. На большой скорости «семерка» ракетоносцев в сопровождении истребителей прикрытия, самолетов-разведчиков и постановщиков помех может находить в океане и настигать авианосную группу и осуществлять пуски противокорабельных ракет. Только одна ракета Х-22 образует в борту авианосца пробоину площадью более 20 квадратных метров. Сейчас вы впервые видите уникальные кадры пусков сверхзвуковых крылатых ракет по судну-мишени. В декабре 2000 года главным конструктором бомбардировщиков Ту-22М3 и Ту-22МР был назначен Александр Пухов, который в 70-е годы являлся ведущим компоновщиком первого в мире сверхзвукового пассажирского самолета Ту-144. Именно на его плечи легла нелегкая задача по продлению сроков службы машины Ту-22М3. Я считаю, что наша Родина в надежных руках с этим самолетом. Летчики его любят за то, что он скоростной, маневренный, сверхзвуковой. Таких самолетов в мире нет. Май 2003 года. Рязань. В 43-й центр боевого применения дальней авиации прибыла необычная делегация. Летчики ВВС Индии. Накануне их боевые товарищи в течение нескольких часов отлетали на бомбардировщиках Ту-22М3, которые могут сыграть неоценимую роль в самых неспокойных районах мира – на Ближнем и Среднем Востоке. В настоящее время КБ Туполева продолжает работы по дальнейшей модернизации самолетов Ту-22М3. Они получат современный прицельно-навигационный комплекс, новую бортовую РЛС и высокоточные гиперзвуковые ракеты. В результате этой модернизации авиация приобретает практически новые свойства. Ведь именно дальняя авиация, в отличие от других родов вооруженных сил, может осуществлять и мобильное применение, и обладает высокой автономностью. Принимаемые меры позволят продлить срок эксплуатации дальних бомбардировщиков Ту-22 до 40 лет. Эти грозные машины еще долго будут составлять основу ударной силы дальней и морской авиации. Быть первым в новом деле дорогого стоит. Эти слова из пьесы Островского «Последняя жертва» часто вспоминал Андрей Николаевич Туполев, который очень любил театр. Именно этому правилу он старался следовать всю свою творческую жизнь. Помнит об этом и нынешнее поколение туполевцев. Высоко держать марку знаменитого КБ и делать лучшие в мире боевые самолеты. Их основное кредо и залог безопасности России.